Всем привет! Звати меня Андрей Сізов. Ви со мной на канале YouTube Мой День. Сегодня у нас 15 липня 25 го року Я знаходжусь зараз на вулиці Прищатик біля Центрального Нирмагу Сьогодні я заїжджаю с этой стороны на головкоштамб а если ви перший раз зайшли ко мне на канал, ставте подобайку, підписуйтесь на канал, далі буде цікавіше. їдемо на Майдан. Як ви бачите на Майдані доволі многолюдно Вістульки продають доволі жарко сьогодні. Я не дивився на термометр, ну гадаю, не менше 30. Так просто бачимо, що твориться біля мало воно. Так, ну Марха вийшла у нас український ведні. Буде тебе враже, вороже, як відьма скаже. Ну дуже красивий, кстати, малюнок. Листівка така. Сейчас побачимо все. На власні очі. Так. магазине у нас. Я не странно, никого не могу. Мы в магазине. Ага. три вот, две ластивки такие. И как я зараз да, покажу. Как марки выглядят. Ну, сама марка выглядит вот так листок. Ауто у нас доллар. У это у нас 20 Привет. 20 гривен. Вот так. Вот так багато. Кстати, до речі, бачите скільки футболок. Ризных вже в Украине. Подивимося творчество Александра. Он ну, как обычно бачите иди. Які... О, все красивый там ем. Это Боевые ведьми Украины что? это карт максимум? А, это типа нашего клуба? Одного из клубов. Одного из клуба Ищенко не с этим. Нет? Ну может Ну прикольно, прикольно. Тут с коллегами радуются куда сделать карт максимум. Ну тут понятно. Внизу так больше меньше. А тут стояла дилема, чи Марку прилепить ему голову. То Александр каже, что очень много. Он мне порадил приклеить вот сюда, и штемпель будет вот тут. А штемпель еще не вывелся? Чтобы глянуть, какие а штемпель вон там у него есть как вот, он. вон на... ну самого штемпеля не мое еще Александр принес листики вот наполеоновская армия это он Святошин. Киев Зараз это один из районов места Киева. А, точно, тут есть цены район, тут окремый место. Брянский вокзал. <клышко> а, Леска. Не знаю, Польша. Довольно часто мостилка. Орхей. США у нас Советская площадь. А что за город? Не совсем вижу. Не на Москва. Может, и не Москва. Кто знает, напишите в комментариях. Они сейчас напишут. Тифлис. Я Тихвиз. в Стрис скажу, что это Ленинград, Крис. 33 год. Опять Тифлис. кто не знает, этот Тбилиси. Это серия, потому что все открытки той же серии. Вот прошедшая почта. Это что у нас? Опять Тифлис. Общий вид. Это радио, а это не радио. Баку. Памятник АБ. А, 26 бакинским комбинсарам. Союз фото, да? ну прикольно. Это у нас радиокарточка. Я такой не собираю радиокарточки. Как-то Кот Приобрел из всех карточек у Александра эти две. Наполеоновская. Прошедшую. Почту. А почтовые делами тебе не, не нужны? Неинтересно Интересно, где а где? А я же тебе показывал видео в этом зале Где? Как в в Айбере, помнишь, ссылку давал Да тебе. не помню И вот этот взял, Баку Интересная карточка Там треволюционная 32-го года Фотокарта Треволюционная ну, буду зараз проводить его через почту. Вышло у меня 4 конверта, забыл себе. Карточки как максимум, ну, типа поставлю календарный, типа, чтобы прошли просто звичайной почтой. Потому что долларовый стандарт А, якось не дуже зручно отправлять по Украине. Так что я просто так. Так, ну пока оператор проводит мои письма. Покажу, что мне За приходило. Запорожье, бачите, тоже закордонный. Штемпель по Украине. Кстати, дуже мне подобается. Штемпель по стильной Ди. Так, это Александр мне был. Кстати, пан Игорь, пришло от вас письмо. Не было печатки. Девчата тоже импортный штемпель поставили ну, чтобы же было как положено в коллекции. И еще 10 против полиции. Власна марка. Еще девчата у нас были два конверта. От Баранова Дмитра. Вооруженным силам. И Андрей Кочмин из Днепра такую выстивку. Сейчас приду домой, да, оформлю конверты и покажу конечный результат сегодняшнего угошения. Ну, вот такие вот у меня кинцевые. Результат получился с рекомендованным, по паровым по И вот как максимум, я тут допишу адрес, решил не отправлять. Это же тариф открытки простой, не рекомендованный. И по Украине... Вот такую выстилку зробив тоже. И, до речи, я рахую, что правильно мне пан Олександр подсказал наклеить и тут. Дуже стильно смотрится выстилка. В таком ракурсе. Так что вот такое у нас сегодня было спецпогашение. Кому сподобалось, ставьте подобайку. Подписывайтесь на мой канал. Далее будет интереснее. С вами был Андрей Сизов. До новых видео. Всем пока. Нам победа.